приходи сквозь эфир мои сны. Пусть и там, но узреть тебя благо. Ты подобие райской весны, средь бесчисленных алгий и мрака. Твой ярчайший неведомый свет ощутить дай надломленным духом. Всю печаль, красоту твоих черт дай впитать, твое пение слухом дай почувствовать, дай осознать, сколь страдания разлуки несметны, чтобы после все более вспять обращал ум и время к моменту нашей встречи последней с тобой. Пусть свершенное впредь не воротишь, приходи в мои сны той весной, кое в жизни кому-то приходишь.